вводные стимуляторы-электроды. После того, как грызуны оправились от хирургического вмешательства, их без стимуляции помещали несколько раз по 15 минут в определенную зону для выработки так называемой реакции условного предпочтения места. Эта реакция, форма условного рефлекса Павлова, используется нейробиологами для измерения мотивационного воздействия предметов или переживаний. Затем в той же зоне животных неоднократно подвергли как проводной, так и беспроводной стимуляции. Результаты этих опытов опубликованы в Journal of Neural Engineering и свидетельствуют о влиянии беспроводной нейростимуляции на поведение крыс, почти неотличимым от эффекта проводной стимуляции. Последующий иммунохимический анализ подтвердил активность в медиальном пучке переднего мозга, вызванную имплантацией беспроводного стимулятора. Новости мировой науки вы найдете также на странице нашей программы в газете научного сообщества «Поиск». Гранит науки. Открытие третьего тысячелетия. Эхо твоего города вместе с радио «Эхо Москвы». Радиостанция «Эхо Москвы» в Уфе представляет программу «Редколлегия». Главные новости из жизни республики разбирают и анализируют журналисты и редакторы уфимских СМИ. Здравствуйте, в эфире «Эхо Москвы» в Уфе, программа «Редколлегия». Меня зовут Елена Черкова. В гостях у нас сегодня журналист портала Башмедиа Дмитрий Колпаков. Дима, привет. Всем привет. И журналист портала ufa1.ru Светлана Чернова. Света, здравствуй. Привет. Мы работаем в прямом эфире. Мы починили нашу СМС-машинку, кстати, так что нам можно наконец-то писать, и мы это получим. +7 927 304 10 51, номер для СМС-ок и сообщений в Телеграм. Вопросы, если к нашим гостям есть, то не стесняйтесь, главное, не забывайте подписываться. Начнем, как обычно, с топ-3 новостей, потом обсудим события недели, благо их было много на этой неделе, поговорим про заголовки, цитаты, ну и про материалы, конечно же, о которых хочется рассказать. Начнем с топ-3. У комсомолки топ-3 на этой неделе такой. Никита Исаев, двоеточие, Ради Хабиров делают работу без поддержки башкирского народа. Второе место. Выборы главы Башкирии пройдут по новым правилам. Третье. Ирик Елалов дает показания по делу о золотом миллиарде. Тут фраза «золотой миллиард» или там «аферный миллиард» уже, честно говоря, надоело везде. Везде одно и то же. А был ли миллиард? А был ли миллиард-то, кстати, правда? Медиакорсеть. Первое место. В Башкирии врачи 1,5 года лечили девушку от гайморита и нашли у нее рак. Кредиторы требуют у матери погибшего солдата из Башкирии вернуть долги сына. И Ирик Елалов о деле Александра Филиппова «Мы хотели как лучше». Получилось, как всегда, хочется добавить. Про Уфу. Первое место. В Уфе школьники занялись сексом на крыше. Запись попала в соцсеть. Друзья, записи найти невозможно. Наверное, это хорошо. Второе место. Уфа-водоканал потерял 320 миллионов в Роскомснаббанке. Это такая, на этой же неделе она была вроде, да? В начале недели новость была. Третье место. Очевидец о сбитой насмерть в Уфе школьнице. До сих пор перед глазами ее лицо. Надо отметить, наверное, для кого, кто не в курсе, на трассе Уфа-Оренбург, по-моему, в районе аэропорта где-то, или это Булгакова, сбили, да, 14-летнюю девочку, которая переходила дорогу. При этом, судя по фотографиям, все это произошло там, где перекресток регулируемый, есть светофор и есть зебра, но вот, увы. Сайт «Эхо Москвы» в Уфе. Первое место. Директор Уфа-водоканала Ильяс Гельмудинов отстранен от должности на время проведения служебной проверки. Второе место. Свидетель обвинения по делу Филиппова рассказала в суде, что мэрия Уфы незаконно включала в федеральную программу дома, которые должны были расселять застройщики. Люблю я большие заголовки. Третье место. Курултай согласовал кандидатуру нового прокурора Башкирии. Коллеги, что у вас? С кого начнем? Свет, давай с тебя начнем. Ну, как уже говорили, тема со сбитой школьницей. Семиклассницу, погибшую на пешеходном переходе под Уфой, дома ждет 4-летняя сестра. Наш корреспондент пообщалась с семьей. Вот, там очень жуткая, трагическая история. Мама беременна, младшая сестренка, ей до сих пор не сказали, где старшенькая. Ну, в общем, там сплошная драма. А понятно вообще, что произошло? Как это все случилось? Ну, как вот пишут очевидцы, мы тоже не можем пока утверждать, и ГИБДД не может утверждать, что все остальные машины остановились перед пешеходным переходом, на светофоре, а один из водителей проехал на красный. Но я, опять же, не берусь утверждать, потому что, ну, это все как покажет расследование. Вторая новость по популярности у нас была: Салават Юлаев с разницей в 2 шайбы обыграл автомобилиста и повел в серии 3-1. Это как-то для нас было даже немного удивительно, потому что
как-то новости о хоккее они собирают обычно, ну так, средненько, а тут, ну, как бы, ну и события действительно, я считаю, достаточно достойно внимания. Плей-офф. Мы сколько не выигрывали-то? Сколько мы не выигрывали кубок? В каком году последний раз? В 8-м, по-моему, если не ошибаюсь. Вот. А не в 11-м? Да хрен его знает. Дима, как всегда, изящен в своих выражениях. Окей, и третья. И третья новость тоже трагическая. Они затянули петлю на шее ребенка в перинатальном центре Уфы, умерла новорожденная девочка. Ну, тут как бы комментарии излишние, тут многие СМИ занимались расследованием своим, пытались что-то выяснить. Вот. Но мама утверждает, что применили к ней прием, который уже давным-давно не применяется. Якобы там выдавливали, тоже не буду там углубляться. Вот. И получилось то, что получилось. Через 2 дня малышка умерла. Вот. И сейчас там Следственный комитет, насколько я знаю, доследственную проверку уже, если не дело возбудил. Это какая больница еще раз? Это перинатальный центр, как раз-таки новый, построенный «Аврора». Да, к сожалению, тема медицины у нас на этой неделе опять в топах. Хотя они не попали в топы коллег, но, тем не менее, говорили об этом много. Дим, что у вас на Башмедиа? Небольшое разночтение, давайте так. Наверное, первое место все-таки это история с водоканалом, отстранение господина Гильмудинова на время проверки от должности. Причем у нас почему-то у всех разночтения в сумме. Да, там зависит? Да, кстати, 370 или 320? Или 320. Ну, по крайней мере, 2 спикера, которые у вас были на этой неделе в этой студии, говорят о 370 миллионов. Вот. В любом случае, даже, по-моему, пресс-служба мэрии уже не отрицает это, хотя там такие формулировки. Причина отстранения в ведении хозяйственной деятельности, да. Мы все прекрасно уже поняли, в чем причина. Как бы вчера господина Гильмудинова в Кротае не было, к сожалению, спросить было не у кого. Второе место, значит, это новость еще прошлой недели. Знаете, что был суд на прошлой неделе в Сибае, и суд продлил срок тушения карьеры до 28 апреля. Но эта новость была ее подтолкнули сегодняшние события. Паблик Сибай-Дыши объявил о том, что там рекордная... 60 раз превышено ПДК. Да, рекордный ПДК, да. Поэтому как бы вот это было только о чем этой новости. На третьем месте, третье место внезапно Илья Климов вышел на свободу. Замечу, что новость это была раскапана ГТРК, то есть это коллеги с телека. Они выяснили, оказывается, что господин Климов вышел на свободу еще в начале года. Тут надо пояснить, кто такой господин Климов и почему, собственно, эта новость так активно форсится сейчас в соцсетях. Да, в 2013 году вы знаете, что господин Климов сбил судью арбитражного суда как бы на смерть, врезался в автобус, при этом погиб пассажир на марке. Сколько ему дали ему? Ему дали 5, по-моему. Ему дали сначала 4 и 10, а потом 5 и 8, если я не ошибаюсь. Вышел досрочно, получается. Вышел в начале года, да, и как бы продолжает набирать обороты. Как бы новость такая, что прокуратура проводит проверку факта бизнес-джета, который арендовал Госкомтранс. Вот, я надеюсь, что мы прям обязательно поговорим об этом. Чтобы не быть голословым, да, есть ответ. Ой, ты принес прям бумажечку. Да, что ведется, вот, кажется, даже Facebook увидит, да, документ. Проверка, на самом деле, да, мне сообщили, но то, что проверка еще в настоящее время не завершена. А сколько обычно занимает она? Да хрен его знает. Универсальный ответ просто у тебя, молодец. Ну что, с топами закончили, давайте к событиям. Что вы бы выделили из происходившего на этой неделе достойное звание события? Безусловно, приход сенатора в суд, Октябрьский район. Ирик Килалов в суде. Да, где он не, как бы не смог даже избежать того, чтобы упоминать, что он пришел по доброй воле. И он наделен... Вообще-то я тут, знаете ли... Да, правда. Вот это вот все тут. В правовом поле в таком, да. Ну да, интересный был процесс, я, к сожалению, на нем не присутствовала, читала у коллег, читала, там, в частности, у «Коммерсанта», просто огромный был материал, очень подробный. Ирик Килалов, конечно, прекрасен. Я его люблю, нежной любовью, мне кажется, это уже ни для кого не секрет, даже для самого Елалова, скорее всего, но это было хорошо. Но то, что его допрашивали 3,5 часа, это был рекорд. Меня, на самом деле, поразило, что он с адвокатом пришел. Ты же вроде как... Это был единственный человек, кто вот со стороны гособвинения, кто был вызван в суд, и тот пришел со своим адвокатом.
Вот. И он тоже побил рекорд по продолжительности допроса. 3,5 часа. Это не а вот чувствуя на ногах за трибуной. Зилю Галиеву допрашивали, писали 5 часов? Или это в общей сложности был процесс? Я не был на этом процессе. Да нет. А на Елалове ты был? На Елалове тоже не был, я по диктофонным записям потом шифровывал. Вот. Но хронометраж зафиксировал 3,8, в общем, где-то так. Ну, интересно, да? То есть вроде как тебя вызывают свидетелем обвинения, а ты по сути своей выступаешь свидетелем защиты, потому что ты говоришь, а что такого-то, ничего не происходит. Ну, вообще этот процесс, конечно, очень интересный, и прям хочется постоянно ходить и слушать. Было на этой неделе еще одно заседание, да, когда допрашивали других свидетелей по этому делу. И вот один из главных свидетелей, как раз-таки обвинения, тоже рассказывал, что... А вообще-то процесс у нас этот происходил раньше намного, чем вот вменяют, да? То есть я имею в виду процесс по включению одной программы в другую программу. Наложение 2 программ. Саш просит прибавить звук Диме в микрофон, потому что Диму наши слушатели плохо слышат. Либо, Дима, ты говори в микрофон погромче, потому что тебя слышно плохо. Свет, вы как этот процесс освещали? Что-то интересного заметили? Ну, нет, не сказать, что очень подробно освещали, но освещали, естественно, как все. Угу. Вот, действительно, это очень интересный момент. Вы заметили, что Ирик Елалов пришел со своим адвокатом. Угу. Это, по-моему, всех удивило. Ну, может, подстраховался. Просто он федеральный чиновник, и, понимаете? Ну, он не чиновник, он сенатор. Тут главное слово «федеральный». Он прям много раз подчеркивает это. Я вот на федеральном уровне теперь работаю. Теперь мы ожидаем вызова. У меня просто, понимаешь, у меня другой статус уже. Мне кажется, Ирик Елалов должен заходить так вот делать. Типа, ну что, я пришел, кто здесь? Да. Кто здесь папочка? Теперь мы ожидаем вызова господина Хамитова. А будет он, кстати, вызван? Он вообще заявлен в качестве свидетеля? Или вот этот список свидетелей, которые по этому делу выступают, он не открыт? Несколько раз пытались поинтересоваться у гособвинителя. Как бы есть ли у него в списке господин Хамитов, ну, как бы он ничего такого не сказал, но ведь, насколько мы знаем, ответственно за программу был в регионе господин Хамитов. Ну, Рустем Марданов тоже говорил, что он полностью контролировал все происходящее. Поэтому логически, что... В принципе, да, если Марданова вызывали, наверное, может быть, и... А что еще из событий, Свет? Что УФА-1 выделяет в качестве события недели? Событие недели. Одно из Ради Хабиров съерничал по отношению к московскому политологу. Это была гениальная реакция. Да, уровень серы был превышен, и в итоге... он сказал, что с гриппозными носами, в общем, нечего делать в Башкирии. Это цитата прям в аналы войдет, я думаю. Это цитата, да, конечно, просто... Ну, вообще ситуация как раз, вот, я считаю, что визит Никиты Исаева в Сибай, хоть он и случился в выходные, но он, тем не менее, стал событием этой недели, потому что до сих пор многие наши коллеги из государственных СМИ, да, там во всех новостях, которые Сибай так или иначе касаются, они вот стараются как-то подколоть Исаева, да, сказать, что вот, ну, понаезжают тут всякие, потом ходят, рассказывают непонятно что. Вообще само событие, да, визит, ну, Никиты Исаева. По сути, кто знает Никиту Исаева в Башкирии? Это очень малое количество людей. Но тот хайп, который поднялся после его визита... Теперь узнали о нем все. И, по-моему, я могу, конечно, ошибаться, возможно, это был сознательный ход местной власти, нашей региональной, но, по-моему, их реакция вот привела к совершенно противоположному результату. Я слышал конспирологические теории здесь, в этой студии, что это было все сфабриковано. Да. Ну, потому что, знаете, когда на самом деле приезжает малоизвестный человек, ну, я сейчас имею в виду вот широкий прям круг жителей Башкирии, не думаю, что сильно Никиту Исаева кто-то здесь знает. То есть господин Исаев заплатил неким тетушкам, те его мукой, значит, обманули. Я не утверждаю, что Никита Исаев кому-то платил, но все это выглядит на самом деле довольно интересно, дает пищу для размышлений, в том числе конспирологических. Реакция, конечно, была прекрасная у властей. Меня, конечно, больше огорчает реакция именно СМИ, потому что я уже говорила и с нашими гостями в «Персональный ваш», проговаривала этот момент. Как минимум в 3 СМИ я видела абсолютно идентичные материалы, слово в слово, которые вышли после того, как Никита Исаев приехал. То есть буквально вот прям в первые, наверное, пару дней.
Как минимум, это был Башинформ, это был Горобзор, и это было издание, я сейчас, к сожалению, не помню, называется «Башкортостан», но я не уверена, что это газета «Башкортостан», Республика Башкортостан, что-то, ну, по крайней мере, по сайту это что-то, что относится к издательскому дому и агентству по печати и СМИ нашему республиканскому. Текст был совершенно один в один идентичный, ни запятой не было изменено. И он вот в таком виде вышел, по-моему, как раз 17 числа. То есть заработала агитационная машина по защите скреп? Да, скрепы очень сильно защищались. Естественно, наши коллеги-журналисты публиковали все это с Никому тем... не позволено шатать водку даже в Урале. Вы имеете в виду, где рассказали, что Никита Исаев банкрот? Это было потом. Нет, это был прям материал, который вышел, кажется, в воскресенье, потому что все это с Никитой происходило в субботу, а в воскресенье, по крайней мере, я увидела в воскресенье, сейчас не буду утверждать, когда именно это вышло, да, там говорилось, что, значит, вот приехал какой-то московский блогер, почему-то его называют блогером, хотя, ну, он как минимум руководитель Центра по экономике, да, там, сейчас все блогеры. Исследования экономики. Собственно, в тексте это что было сказано, что вот какой-то блогер понаехал тут из Москвы. Начал, значит, изначально он вообще раскритиковал жителей Сибая, называл их там какими-то непонятными последними словами, а потом еще и приехал с ними встречаться. Но жители Сибая молодцы, не дали себя в обиду, отстояли свой город, и ему сказали, мол, типа, Никита, сходи вот куда-нибудь, пожалуйста, что ты тут понаехал вообще. Ну, то есть прям отстояли честь, достоинство жителей Сибая и республики. И получили моральную поддержку в Рио еще. Абсолютно. Моральная поддержка в Рио была, конечно, просто фантастическая. Вот такого я прям не ожидала. На самом деле, знаете, меня еще что поразило? Я не знаю, обратили вы на это внимание или нет, когда оперативка в понедельник проходила в правительстве республики, а при приезде Никиты Исаева в Сибай докладывал глава Госкомитета по ЧС. Да. То есть визит определенно, ну, то есть какого-то блогера, назовем это словами Ради Хабирова, какой-то московский блогер входит в зону ответственности главы Госкомитета по ЧС. Это все-таки ЧС. То есть в Сибае вести ЧС мы не будем. Но приезд блогера — это ЧС. Приезд блогера — это, конечно, ЧС. Есть что у вас еще добавить по поводу? Я хотел просто в свете последних событий надо было сказать, я блогер, дайте мне ваш Сибай, я напишу о нем сторис. Да. Ну, стоит, наверное, пояснять, да, не знаю. Есть, в общем, коротко поясню для наших слушателей, кто в твиттерах не живет, в инстаграмах девушка, ее зовут Белла Рапопорт, она блогер К. Ох уж эти феминитивы. Да, она написала в одну из косметических компаний сообщение из разряда: ребят, я вот блогерка, я вот хочу там потестить какой-то ваш продукт, вот вы мне его дайте, а я про него расскажу. Ей сказали, что компания сказала, что им это неинтересно, спасибо, на что девушка обиделась, и, в общем, теперь в интернете очень много разных смешных шуток по поводу, там, я не знаю, здравствуйте, я компания «Красная-белая», хочу получить у Кока-Колы бутылку колы для нашего виски. Ну, в таком вот плане. Еще тема недели, я так думаю, это назначение нового прокурора, согласование, точнее, нового прокурора и назначение главы КСП. Что важнее, прокурор или КСП? Я думаю, прокурор. Прокурор, конечно. Почему? Прокурор все-таки федеральная сила. Давайте будем как бы смотреть правде в глаза. Да и какой прокурор? Во-первых, как бы гособвинитель по делу ЮКОСа, начальник управления гособвинителей, то есть как бы вообще, то есть как бы легендарная, можно сказать, личность. И при этом он полон энергии, то есть задора, то есть здесь что-то развернуть, антикоррупционную борьбу. Он уже сказал в своей программе, выступая перед депутатами, что он будет бороться с коррупцией, будет бороться с неэффективными тратами бюджетных средств, будет бороться с нарушением трудового законодательства. В принципе, мы все это слышали из уст предыдущего прокурора. Я думаю, и предыдущего прокурора, то был Доназаров, кстати. Я не помню так далеко. Да хрен его знает. Хорошо. Вот. А то, что как бы избрали нового главу КСП, ну, это было ожидаемо, все знали прекрасно. Как бы, ну, чем выделяется КСП? Вы хоть какую-то новость за последние там, иногда год... они проводят проверки. Да, они проводят проверки. И иногда говорят, что они нашли нарушения. Вот, да, когда они отчитываются по комитетам, комитетам Курута и отчитываются о проведенных проверках, оттуда можно что-то вытащить. А вы попробуйте вот так в нормальном повседневном режиме работы что-то спросить в КСП, что-то узнать.
Мы отчитываемся перед главой там, республики, да, или там перед учредителем. То есть вот так эта контора не работает, она не открыта абсолютно, она закрыта. И то, что он обещал повысить открытость и гласность, то посмотрим. Зато про прокуратуру у нас было столько новостей, что они, по-моему, сами не рады. Да, кстати, вот еще немножко поиграем в конспирологию, наверное, да? Сегодня прям будет редколлегия / конспирологический заговор. Отставка внезапная, не отставка, а перевод внезапный Андрея Назарова в Курган на фоне вот этих всех чудесных историй про взятки в 10 и в 5 миллионов, и еще там в 3 миллиона. Кого больше? Совпадение? У кого больше взятка была? По-моему, в прокуратуре объявили просто челлендж такой. Да, кто больше? Мы говорили об этом полгода, на самом деле. Знали об этом уже до Нового года, как курганские депутаты. Ну, извини, про взятки в прокуратуре тоже знают уже давно. В январе как бы согласовали его кандидатуру, то есть его там еще в январе ждали, он пересидел до марта, да. А как бы понятное дело, что это уже была почетная пенсия, то есть я думаю, что он с Курганской области выйдет в пенсию. Ничего удивительного, ничего такого, здесь никаких сюрпризов не было. То есть как бы... Рабочий процесс. Рабочий процесс, у них там есть ротация, как бы вот наступило время ротации. Все. А вот эти все взятки, это просто такое... Не, ну, там побочные эффекты, никак не повлияло. Я думаю, что наверняка там что-то было, но это как бы совсем это другая история. Что еще из событий, Свет? Ну, я думаю, одно из событий — это день рождения Ради Фаритовича Хабирова, кстати. Ой, да. С прошедшим. Зачем? Я не думаю, что он нас слушает. Вдруг услышит. Ну, вдруг. Мало ли, потому что многие очень поздравили. Прям молодцы. Господин Борисович вчера поздравил. Что сказал? Ну, поздравил, вручил ему почетную грамоту за вклад в развитие законодательства и укрепление социально-экономического развития региона. Ух ты! Да. Уже укрепил? Уже укрепил, причем сам господин Хабиров сказал, что, ну, да, это авансом мне дали, как бы я оставляю за вами прямо, и в случае чего отозвать эту грамоту. Мило. Какая милота! Ну, так вот, и песенка... исполненная Ростиславом Мурзаговым. Я вот хотела... А если можешь послушать? Во второй части у нас где-то осталось еще с утреннего разворота. Я думаю, мы можем позволить еще раз это сделать. Прекрасное было поздравление. Прекрасно. Отлично. Вы поздравили? Дим, ты поздравлял в соцсетях Ради Хабирова? Мысленно. А почему мысленно, а не физически? Ну, я думаю, мои поздравления утонули бы просто в хоре поздравляющих. Слушай, а когда он пришел в Курултай, он же был в Курултае вчера? Да. Там как там, что было? Овации были, не знаю, стоя приветствовали, хлопали, кричали с днем рождения, песни? Нет, не стоя, но да, овации были, когда ему вручали почетную грамоту. Или вручили, ну как? Вручали, все правильно. Да. Вот, но, по-моему, никто не вставал. Мы, по крайней мере, я в этот момент был в пресс-центре. Хэппи Бёрздэй не пели. Я не видел, чтобы кто-то вставал. Друзья, мы сейчас прервемся на новости, после них вернемся и продолжим нашу редколлегию. Пожалуйста. В Москве 13 часов 30 минут. Новости. В правоохранительных органах Казахстана не комментируют информацию о задержаниях несогласных с переименованием Астанмы в Нур-Султан. По некоторым данным, арестовано несколько десятков человек, которые собрались утром у одного из торговых центров. Очевидцы утверждают, что участники акции мирно общались друг с другом. Среди задержанных есть журналисты. Россия амнистировала нелегалов из Киргизии. Об этом сообщает Росбалт со ссылкой на киргизский МИД. Речь идет о гражданах, которые нарушили режим пребывания в России. Решение принято в преддверии визита в Киргизию Владимира Путина. Он
должен отправиться в Бишкек 28 марта. Напомню, жители Якутска недавно протестовали из-за изнасилования женщины уроженцем Киргизии. После этого негативное к себе отношение почувствовали многие работающие в столице Якутии мигранты из Средней Азии. Полиция Греции изучает возможную причастность террористических и анархических групп к нападению на российское посольство. По данным местной прессы, в частности, речь идет об организации революционной самообороны, которая совершила подобное нападение на охрану посольства Франции в Афинах в 2016 году. Подробнее о сегодняшнем инциденте рассказал пресс-атташе российской дипмиссии Василий Гаврилов. Сегодня ночью в 3 часа 20 минут по местному времени неизвестные лица, проезжая на мотоцикле мимо консульского отдела посольства России в Афинах, бросили гранаты под полицейскую будку, расположенную возле входа в загранучреждение. Нанесен материальный ущерб. Расследование проводит антитеррористическая служба полиции Греции. В центральном районе Афин был найден сожженный мотоцикл, но говорить о том, связано ли это с нападением на посольство, пока рано. В Китае экстренные службы работают над ликвидацией последствий взрыва на химическом предприятии. Жертвами трагедии, по последним данным, стали 47 человек, пострадавших более 600. Для помощи раненым были вызваны все врачи, рассказала заведующая одной из больниц Сяянь Юнь, перевод РБК. Все сотрудники получили срочное уведомление и сразу приехали в больницу. Нейрохирургия и ортопедическое отделение приняли больше пациентов, чем любые другие. Несколько человек попали и к нам в общую хирургию. Взрыв накануне был таким мощным, что ударной волной выбило стекла в домах, расположенных в радиусе 5 километров от места ЧП. Ранее предприятие несколько раз штрафовали за нарушение экологических норм. Рабочие завода «Форд» во Всеволожске в Ленинградской области готовятся к новым акциям протеста. Они узнали о возможном закрытии предприятия из СМИ, пишет сегодня «Новая газета». Более 1000 человек могут лишиться работы. Судьба завода окончательно решится на совете директоров, который запланирован на конец марта, начало апреля. Американский концерн «Форд» в начале года сообщил о намерении уволить значительную часть сотрудников на своих европейских предприятиях из-за многолетних убытков. Официальный курс доллара на завтра 63 рубля 77 копеек, евро 72 рубля 59 копеек. В Москве сейчас плюс 1 градус. Завтра днем обещают до 5 тепла, местами небольшие осадки. Марина Старостина, служба информации, Эхо Москвы. Телефон рекламной службы «Эхо Москвы» в Уфе 216 35 99. Будет реклама, будет и эхо. На то мы и партнеры. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Награда. Булек. Государственная награда. Деулет булеге. Государственная награда. Деулет булеге. Врачи получат государственные награды за работу в Сибае. Табиптар Сибайда эш күрһәткән өчен дәүләт бүләге аласак. Врачи получат государственные награды за работу в Сибае. Табиптар Сибайда эш күрһәткән өчен дәүләт бүләге аласак. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Персонально ваш. Внезапно у нас пошла отбивка персонально ваш, но это не персонально ваш, это все-таки редколлегия. Продолжаем программу «Редколлегия». Елена Черкова, микрофон. В гостях журналист портала «Башмедиа» Дмитрий Колпаков и журналист портала «Уфа-1» Светлана Чернова. Мы до перерыва на новости с вами, друзья, обсуждали празднование дня рождения Радия Хабирова в соцсетях и в СМИ. Огромное количество видеороликов от всех, по-моему, кому не лень, все записали, там и полиция, и пожарные. И песня была не одна, не только Ростислав Мурзагулов спел. Кстати, вот все говорят, такая прекрасная песня, но мало кто знает, что оригинал этой песни — это не то, что спел Ростислав Мурзагулов. Оригинал этой песни называется «Яна Геланд», и исполняет ее группа Илвис. Она на английском языке очень смешная, если кому-то интересно, то послушайте и почитайте желательно текст, потому что текст просто гениальнейший. Хотела я ее поставить, тут вот прям у нас слушатели противятся, и Альберт просит не включать, потому что он садится обедать, и ну ладно. Приятного аппетита. Мы любим наших слушателей, поэтому включать не будем. Что у нас еще есть из событий? Слушайте, но вчерашнее выступление всех, кто выступал в ЗАГСе, это,
в Курултае республики, что я стала называть наш Курултай ЗАГС собранием. Все, кто выступали в Курултае, все говорили что-то прекрасное, особенно Роман Деев, министр МВД республики, который предложил ввести законодательно штрафы, административную ответственность за ложные жалобы на полицию и чиновников. Я сегодня в утреннем эфире говорила, что, наверное, Роман Деев просто не очень четко донес свою мысль. И, скорее всего, он хотел сказать, что сейчас они должны, сейчас они все эти неоправданные жалобы расценивают как ложные доносы по Уголовному кодексу, а чтобы этого не делать и не заводить уголовные дела на людей, он предлагает это просто как административным наказанием сделать. То есть, допустим, тебя пытали в Нефтекамском отделе полиции, сотрудник уголовного розыска, причинил тебе телесные повреждения. Ну, ты не напишешь в МВД никакой жалобы, потому что это, в случае чего, будет считаться ложным доносом. Статья 306. Вот, а если они посчитают, что моя жалоба — это ложный донос, то меня же по уголовке потом и будут таскать, да. Да, будут таскать. А тут меня вместо уголовки хотя бы по административке потаскают. Да, поэтому сейчас во всех... Демократия. Во всех ОВД дальних сейчас просто, я думаю, крик души. И празднование. Ребята открывают шампанское сейчас. Как раз пятница, знаешь, можно уже такие гусарски так. Я просто хочу пока на уровне предложения. Естественно, привести фразу оттуда коротенько. Незамедлительное реагирование на подобные обращения поднимают авторитет. Это, напомню, Роман Деев говорит о том, что ему приходится бороться с фейк-ньюсами. Ух ты. Закон о фейк-ньюсах уже вступил, и МВД республики доблестно. И причем он говорит, что у них идет взаимодействие с официальными СМИ, ну, то есть имеется в виду Госагитпром, да. Ну, все ясно. Окей. Незамедлительное реагирование на подобные обращения поднимают авторитет полицейских и позволяют в дальнейшем рассчитывать на помощь населения. Скажите мне, коллеги, как часто вы оказываете помощь полиции? Ну, регулярно вообще радиослушатели. Вы оказываете помощь полиции? Скажите, пожалуйста. Да, +7 927 304 10 51. Расскажите, как часто вы оказываете нашей полиции помощь. Я регулярно ее оказываю. И после всех таких сообщений, как о бутылках там, или об избиениях в Нефтекамском, поднимается авторитет полицейского? Тоже интересно. Или падает, или как тут не вспомнить легендарную цитату одного из обвиняемых как раз по делу о пытках полиции, который требовал закрыть процесс от СМИ и говорил, что СМИ такими своими статьями подрывают авторитет полиции. Ну, подорвались. Кстати, раз мы про полицию начали, наверное, все обратили внимание... Ой, Света, расскажите потом, вы же писали тексты про Следком и памятник. Это просто гениальнейшее произведение на этой неделе было. Раз уж мы начали про полицию, обратили ли вы внимание, не знаю. Следком вчера написал о том, что в Нефтекамске как раз возбудили уголовное дело в отношении полицейского, который попросил деньги на канцтовары. Конечно, нельзя просить деньги, и это плохо. Ну, то есть, если он действительно вымогал эти деньги там на бумагу, канцелярку, это плохо. Но с другой стороны, никто не подумал о том, что, почему так происходит. Что полиция сидит без канцелярки? Полиция сидит без канцелярки, без бумаги и без бензина. То есть бензин они покупают на свои деньги. И если по работе... Я, конечно, понимаю, что я сейчас выгляжу ужасным человеком, когда, знаешь, оправдываю полицию. Но, ребята, оно так и есть. Ну, кстати, это давно ходят такие слухи, я не знаю, обсуждения. То есть я знаю это из первых рук, из первых уст. О том, что бумаги нет, бумагу приходится покупать за собственные средства, канцелярку за собственные средства, бензин, когда ты едешь куда-то по работе, там, я не знаю, из Салавата в Уфу, грубо говоря, на своей собственной машине, ты должен ехать на... Будь осторожен, как бы тебе сейчас не пришлось бы Что? Опровергать потом по настоянию пресс-службы МВД. Слушай, у меня... Я надеюсь, Максим нас слушает. Максим, да, не знаю. Но, слушайте, это правда, это так и есть. К сожалению, полицейские об этом очень редко говорят, и потому что опасаются, наверное... Я бы обратил внимание на другое. Вы знаете, за прошлый год было несколько случаев самоубийства, суицидов среди сотрудников полиции. Вы хоть раз видели, чтобы МВД сообщало об этом? Да, в наших рядах произошел такой-то случай, ведется следствие. Они об этом начинают говорить. Когда этот случай всплывает, когда этот случай всплывает, там, в том же самом паблике омбудсмен полиции, там еще где-то, да, начинается настойчивое копание, звонки и так далее. И тогда они там в 3-4 предложения пишут, что ведется проверка, и так далее. Проверяем. Ну, вот в ту же степень. Но потом, по результатам этой проверки, нет ничего. То есть мы проверку провели, это связано с семейной бытовухой и так далее. Ну да. Так что Роману Дееву хочется, наверное,
посоветовать обратить внимание на то, что творится у него под носом. Давайте уйдем от полиции все-таки. Не получится уйти. К следкому. К следкому. Свет, вам слово. Обсудили реально всех сегодня, и прокуратуру, и следком, и МВД. Хорошо. Почему нет? Так вот, по вашей просьбе, хочу рассказать про эту историю. Что... Как вообще это письмо к вам попало? Собственный источник. Так, окей. Вот, попало к нам это письмо, значит, там указано, что рекомендуется с руководителям управлений передать информацию, значит, своим сотрудникам о том, что вот мы собираем деньги на такой-то памятник архистратигу Михаилу, вот, правильно, надеюсь, сказала, да. Который будет установлен в Москве на улице Технической. Это, если я не ошибаюсь, московская какая-то приемная вот, следкома. Будет установлен там. Высота его 3 метра. Есть уже эскиз, вот это вот все. Стоимость 13 миллионов рублей. И деньги собирают как добровольные пожертвования с сотрудников следкома, ну или там просто добровольных... Тех, кто хочет, чтобы в Москве установили. То есть любой житель страны... Абсолютно любой, да, житель страны может... Хотите, скинем, может быть, да. Да, конечно. Сейчас. Куда реквизиты? Деньги собирает некий какой-то союз ветеранов следствия, что-то такое. Они были, наверное, еще инициаторами всего этого прекрасного деяния. Скорее всего, да. Там, в общем, дошли они до патриарха Кирилла, он уже благословил эту идею. То есть все настолько масштабно. И вот, значит, в этом письме сообщается о том, что рекомендуемый размер пожертвования 1,5% от заработной платы. То есть уже регионы начали нагибать, но это федеральная история. Мы знаем, что соревнуются два ведомства: Минобороны со строительством своего мега-супер-храма и следком с возведением вот этого монумента. Файт. Просто выберем своего бойца. Это такой челлендж. Это челлендж среди силовых ведомств. Прокуратура должна подключиться и построить что-нибудь свое. Что-то Росгвардия должна что-то построить. Небоскреб. Мечеть можно построить. Куча еще вещей-то, которые можно построить. У нас сегодня судебно-полицейское, все что угодно, да. Дело Евстафьева. Мы до перерыва обсудили, что это тоже, конечно, событие недели. Кто как работал над этим событием? Ну, мы знаем, что в понедельник, я-то лично не был, к сожалению, в Бердском суде отстранили от дела Романа Петрова, адвоката Евстафьева, и самого господина Евстафьева продлили срок нахождения в СИЗО. Несмотря на то, что предпосылок для этого нет. Больной человек, скрываться никуда не намерен. Да, кстати, хочу заметить, вот насчет Деева. Вчера, отчитываясь в Курдае, он сказал, что раскрыто, у него была такая фраза, немножко мне непонятная. В Уфе за прошедший год раскрыто убийство предпринимателя Яшина. Вот это мне раскрыто? Да, уже. Да. Я не понимаю, почему предпринимателя, если это был топ-менеджером ПО, да? Вот. И почему раскрыто? Может, у него Кабанов и Яшин сплелись воедино и получился предприниматель Яшин? Возможно, кстати, да. Может, он просто перепутал? Ну, может быть, кто ему писал, спич, может быть, перепутал, действительно, вот наложилось. Но как бы, если он имеет в виду все-таки Яшин, это не раскрыто, потому что до конца не доказана еще вина, что это Евстафьев был заказчик, и мы знаем, что очень много там противоречий в этом деле. Ну да, тем более решение суда еще не вынесено, и я думаю, еще не скоро будет вынесено. Окончательное. Есть еще что добавить по поводу этого? Да нет, пожалуй. Свет, что-нибудь еще из событий? Так, из событий, от таких серьезных тем вещей. Давайте к лайтовым перейдем. На прошлой неделе, если я не ошибаюсь, 17 марта была история, как в Октябрьском забежал лось во двор. О, да. И в него бросили кошкой. Никто вообще, по-моему, не ожидал, что эта история станет настолько обсуждаемой, что она выйдет в федеральный топ. Серьезно? Вы не думали, что так случится? Ну, мы так и разбирались с ней, в итоге... Кажется, когда такое происходит, сразу понятно, что это будет везде. Ну, слушайте, вспомните судью с солью, да? Сейчас в соцсетях ищут эту женщину, чтобы привлечь ее по статье «Жестокое обращение». А это все-таки женщина или мужчина? Ну, говорят, женщина бывает. Потому что на этих кадрах, которые снимались, вообще непонятно. Выглядит как мужчина. У нас корреспондент ездил туда, разбирался в этой истории. Он искал кошка-метателя. Кошка-метатель. Вообще сомнительный метод отпугивания возьми.
Вот, и в итоге даже местные жители не знают, кто это был. Появился из ниоткуда. То ли это был подросток. Но, скорее всего, это вот как если смотреть видео, как они там бегали за этим лосем, то есть из другого двора прибежали, там что-то улюлюкали, чем-то в него бросали снежками, там, котами. Вот. Не знают, кто это был вообще, женщина, мужчина, ну, доподлинно неизвестно. Но вот корреспондент утверждает, что Мурку она все-таки нашла. Нашла, да? Да. Как чувствует себя животное? Что говорит животное? Посмотрела в камеру и юркнула куда-то там. Это уличная кошка просто, да? Бегала там? Да, видимо, это уличная кошка. Зоозащитники, кстати, местные тоже очень сильно на эту тему среагировали. Сейчас распространяют там в соцсетях «давайте найдем вот этого человека». Ну, я думаю, что теперь он будет скрываться. Вряд ли он скажет, да, это был я. Я даже Супермен просто какой-то, супергерой, человек кто? Ты говоришь, хотят прям дело завести, да? Нет, зачем они? Привлечь, точнее. Хотят привлечь, да. Они, по-моему, петиции собирают. Я видел, что как бы пытаются на статью обращения с животными. Но, к сожалению, там сложно доказуем. Во-первых, вреда кошке никакого. Только моральный. Кошка-метатель не установлен. Объект, так скажем, ось вскрылся, так что перспектив никаких. Опять мы все свели в итоге какой-то полицейщине. Слушайте, ну что за коллегия у нас сегодня такая получилась? Ну что, у нас по событиям все, или мы еще хочется чего-нибудь обсудить? Прям богатое на события недели, я скажу. Думаю, все. Все, давайте к заголовкам тогда пойдем. У меня 2 заголовка на этой неделе. Первый заголовок — это заголовок портал про Уфу. «Незнайка в суде» он называется. Ирика Елалова допросили по делу Александра Филиппова. Вот чего-чего, а «Незнайки» я, конечно, не ожидала услышать. Дим. Я скажу, что я присутствовал на допросе почти всех муниципальных служащих по делу Филиппова-Гареева, и они все отличались тем, что все забыли напрочь. К сожалению, господин... Коллективная амнезия. Коллективная амнезия, да, причем отказался действующих бывших, это заместители глав администрации районов. Господин Елалов хотя бы хоть что-то сказал. Он там частичная потеря памяти была. Некоторые вещи он сказал. И вспомните, что месяца 3 назад, находясь в этой студии, он вступился за Филиппова-Гареева. Да. Ну, он, да, действительно вступился тогда. Вот, и, по сути, придя в суд, он продолжил эту линию. То же самое сказал, что... дал показания в пользу все-таки Филиппова-Гареева. Другое дело, что помогут ли они. Так с заголовками-то у тебя что? Технично так слился? Я думаю, что, на мой взгляд, нет заголовков на этой неделе, заслуживающих моего внимания. Да зря. Свет? Я коммерсант, не буду рекламировать. Но я продолжу про кошка-метателя. Про кошка-метателя. Наш заголовок: по следам кошка-метателя, как корреспондент ufa1.ru искал в Октябрьском героя мемов, а нашел Мурку. Отлично. У меня есть еще один заголовок. Я специально оставила его на десерт, потому что тут нужно прям без отрыва от статьи этот заголовок озвучивать. Прям, я считаю, это вот премия «Редколлегия». Офтальмологи Уфы продолжат лечить жителей Казахстана после ухода Назарбаева. Об этом пишет Сапкор-02. Суть в чем? Расположенный в Уфе Всероссийский центр глазной и пластической хирургии намерен продолжить лечение жителей Казахстана, где сменилась власть. Об этом сообщил, комментируя отставку Нурсултана Назарбаева, президент медицинского учреждения Эрнст Молдашев. Далее слова самого Молдашева. То есть он рассказывает, что в 2009 году Назарбаев посещал Башкортостан, побывал в Центре глазной пластической хирургии Алаплант и таким образом открыл дорогу в Уфу жителям Казахстана, страдающим заболеваниями глаз. Дальше прям цитата. Назарбаев посетил наш центр, после этого завязались отношения с Минздравом Казахстана. С тех пор мы прооперировали тысячи жителей дружественной страны в стенах Уфимского центра. Можно сказать, что мы оперируем практически ежедневно одного жителя этой страны. Прям потоком таким. Наши двери открыты и дальше для них, несмотря на смену власти. Молдашев напомнил, что ранее также, кстати, сам бывал в Казахстане и там встречался с Назарбаевым. Цитата. «Увидев рабочий кабинет Назарбаева, его дом, отношение людей к нему, понял, что он поднял Казахстан в развитии по сравнению с другими странами СНГ, благодаря своему могуществу и колоссальному авторитету. Он действительно большой политик». Я прям вот
в восторге. Я тоже. Интересно, у нас улицу никакую не назовут в честь Нурсултана? Улица Нурсултана? Да. А Станинская. Не, уже нет, уже неинтересно. Уже Нурсултан. Федоровки, Укибаева. Там, а что так далеко? Надо Закивальди переименовать. Вот это я сейчас набросила. Ты зря. Не, надо где-то в центре переименовать. Слушай, я считаю, вот Ленина, Цурюпа, знаешь, вот какие-то такие центральные улицы. Тукаева можно переименовать. Проспект Октября. Зачем? Тукаева. Прям вот, чтобы, знаешь, вот правительство Республики Башкортостан на улицу Нурсултана. Хорошо. Надо подать заявку. Мне больше всего понравилось, как Эрнст Молдашев, как они вышли, наши коллеги, на вот это Эрнста просто, Молдашева, знаете, когда очень хочется в федералку, вот очень хочется хоть как-то вот к этому, всегда можно найти как. В принципе, можно, да, там очередной брак Алла Пугачева прокомментировала, Эрнст Молдашев или еще что-то, потому что Эрнст когда-то Молдашев — она это универсальный спикер, я вот думаю, что нужно иметь это в виду. Ну, всегда есть. Давай к цитатам перейдем. Цвет, с тебя давай начнем. Что у вас на цитаты? У нас к столетию Республики Башкортостан, мы даже почему-то не затронули эту тему сегодня. 100 лет Республики Башкортостан, ну вот как раз 23-го, если не ошибаюсь. Вот завтра, на следующий раз коллеги поговорим. Мы, в общем, нашли удивительную книгу русского писателя Сергея Минцлова «Дебри жизни» называется она, которая была издана 100 лет назад, и там приводится... По сути, это блог. Он каждый день рассказывал, вот, значит, Сергей Рудольфович, он служил земским начальником в Уфимской губернии, и, значит, рассказывал вот об этом периоде, да, в своей книге. Там, конечно, очень много занятных цитат, если кто хочет, зайдите на Уфа-1, почитайте. В общем, 7 апреля автор рассказывает о визите к губернатору Александру Ключереву. Губернатор был в ударе, рассказывал анекдоты, от которых сам помирал со смеху, а все остальные выжимали из себя улыбки и делали игривые глаза. По-моему, это прекрасно. Ничего не изменилось. Класс. Дим. Давайте я приведу цитату, которую слышал сам своими ушами вчера, поскольку я председатель Совета многоквартирного дома. Нас вчера собирали, администрация Орджоникидского района собирала для обсуждения капитального ремонта подъездов. Так. Мне очень понравилось, что глава Орджоникидского района предложил жителям выйти на субботники, жителям тех домов, которые попали под программу капремонта, выйти на субботники, дабы ответить благодарностью руководству республики. Слушай, как хорошо! Вот дабы ответить благодарностью руководству республики. Это тоже универсальная фраза, по-моему. Это же прям... Слушай, ну это прям... Не, он обосновал, сказал, что в понедельник на ВКС господин Хабиров поднял эту тему, то, что надо возрождать субботники с музыкой, и поэтому... Нормальную музыку только ставьте, говорит. Да-да, нормальную. Нормальную музыку. А какая нормальная? Музыка, вот. Музыка готова. Ростислав Мурзагулов песни-то как раз под субботник и написал. Во! Сложился пазл. У меня две цитаты. Одна цитата Радия Хабирова. Мы уже в начале нашего эфира сказали, да, про гриппозные носы, но я взяла прям целиком эту цитату, она довольно большая, конечно. К нам не прекращаются попытки приезда всяких политологов. Если бы меня так оскорбили, думаю, с моей стороны была бы более жесткая реакция. Сибайцы еще проявили выдержку. Надо прекращать историю, когда с гриппозными носами лезут к нам и якобы какую-то помощь жителям хотят оказать. Их истинные мотивы просто попиариться. И еще одна цитата у меня есть. Цитирует медиакорсеть как раз свидетеля по делу Александра Филиппова Зилю Галиеву. Если вы не согласны, товарищи, с моими расчетами, пересчитайте, и я сожру все свои 37 томов. Прям вот... челлендж. Это прямо резюмирует всю нашу коллегию МВД сегодняшнюю. Я сожру все твои 37 томов. По-моему, прекрасно. Слушайте, это очень круто. У нас буквально пару минут еще осталось. 2, да, если быть точнее. Свет, хочется попросить все-таки вас рассказать про вот эту историю с носом барака в Инорсе и собаками, которые там оказались под завалами. Да, вчера у нас вышел такой материал. Значит, в Инорсе снесли дом, собственно говоря, видимо, в какой-то программе он у нас очередной участвовал. Ну, какой-то ветхий. Да, пригнали тракторы, все снесли, а в итоге прибежали местные жители и сказали, а вы что, не знали, что там щенки? Там. И в итоге увидели, там собака тоже вокруг бегала, в общем...
Жуткая история. В итоге говорят, что нашли они трупы собак. Вот, там вроде 2 щенка погибли все-таки. 7 спасли, двоих не смогли. Но тут интересно, конечно, что еще мэрия как-то среагировала, и даже там вроде как, если верить тому, что говорят, трактор пригнала, чтобы как-то эти завалы разобрать. Странно, конечно. Ну что, будем заканчивать нашу редколлегию. Ребят, спасибо вам большое, что пришли. Спасибо, Дим, за шутки тебе. Я напомню, что в гостях у нас сегодня были журналист портала Башмедиа Дмитрий Колпаков и журналист портала Уфа-1 Светлана Чернова. Меня зовут Елена Черкова. Всем хорошей пятницы и пока. Никакого секрета.